Так, ну, короче, что-то где-то примерно так. Вот есть такой агрегат, да? Так, открывать, не открывать, что? Ну, в общем, я так частично открою там, чтобы потом его хреново вставлял. Вот генератор Горелочкина, да? На микросхемке сделан, тут с этими, с катушками, со всеми. Короче, вот этот агрегат называется, ну, как, по Мишиному, да? Вот у нас есть катушки там, да. Все их знают. Разные там, всякие, мотали все, кто хотел. И как хотел. И такие там, ну, короче, все есть. Да, и там еще такие парадальные, такого типа. Это, ребят, я отвечаю на вопросы, которые мне там уже надоело отвечать всем. Пишут на почту, тем более ребята там зарубежного варианта. Они кажут, ты говоришь как-то сленгом и не все понятно, переводчик не работает. Ну, я попробую чисто вот на русском языке. Значит, что я хочу показать. Вы, наверное, все прекрасно знаете, как работает катушки Мишин, да? И, наверное, все видели, там было видео с Горяевым. Вот. Как это все соединяется. Катушки Мишина и вот сейчас я покажу. Да. Тут у меня список есть. Вот я использую старенький телефон. Я использую, ну, как диктофон, да, там или, ну, то есть аудиозаписи, и я включаю сюда и модулирую. Я модулирую вот эти все катушки матрицей Горяева. Но не каждая катушка под это подходит. И сейчас мы с вами в этом убедимся. И самое, как это ж правильно сделать? Вот, намотать катушку, да, а она не работает. И не хочет. Ну вот здесь вот, да, наверное, видно 288, так? Это в килогерцах. Значит, подключаем катушечку. Ставим индикатор, ну, чтобы... И тут у меня вот выключатель, да, я его включаю, все, загорелось. Начинает мигать. Почему? Идет модуляция. У меня тут уже включено. Вот. Сердечно-сосудистые там, да, ну вот я его включаю, там громкость почти на все, но тут надо так, это, да, все, включил. Вот оно пошло. Пошла модуляция. Ну и что, откуда мы знаем, как работает катушка? Не знаем же, да? Ну вот придется мне теперь снять все это со штатива и показать вам, как это все работает. Значит, берем радиоприемник обыкновенный. Так, сейчас подсвечу, тут у меня есть такой фонарик. Насчет радиоприемник. В принципе, можно любой. Даже карманный, транзисторный. Нас что интересует? Вот low волн. Значит, это волны длинные. Вот тут у нас идет мануал волн и FM волн. Мануал это средний, а это у нас вот длинный. И вот частота от 150, так, где тут как, ну, верьте так, может быть, телефон не может, до
280, ну, и вот мы ее включаем, да? И зачем мы это... Сейчас я выключу эту чепуху. Зачем мы это делаем? Для того, чтобы проверить нашу катушку. Вот наш диапазон. Катушка включена. Излучение идет. Вот, индикатор показывает, что излучение есть. Да? Он светится, все. В смысле, если я ее выключаю, то все пропадает. Я выключил, включил, да? Все работает. Идем дальше. Ну, теперь крутим все это дело и ищем эту волну. А ее нигде нету. Опа! Ни хрена себе. Так у нас передатчик, да? Он излучает. И неплохо. И тут вот сейчас я буду ходить, да, и звук будет меняться. Почему? Потому что, ну, это ж, собственно говоря, передатчик, да? И вот по качеству звучания мы можем определять, качество вот этого всего излучения. И вот, как и Мишин говорил, да, вот тут, ну я не знаю, метра 3 точно есть. Вот прикиньте излучение, приемник это ловит. Дальше, по качеству катушек, вот, по звуку мы можем тоже определяться. Вот тут у меня есть, это ковидная катушечка, она поработала в свое время очень хорошо. Это катушка с большим полем, намотана тоже. Ну вот что такая. Вот сейчас мы их все проверим, да? И посмотрим по качеству звучания. И тут у меня есть катушки другого типа. Я тоже их покажу. Они работают по-другому. Там и с хрипением, и это. Ну, короче, такие катушки применять я бы не рекомендовал. Вот, скажем так, простая проверка катушек через радиоприемник. Вот у нас есть определенная частота. Так, сейчас я вот положу и включаю другую катушку. Так, сейчас включаем другую. Ну, частота почти совпадает. Почти совпадает. Ну, тоже она. Индикатор светится. Все, она работает. Сейчас подстроим чуть-чуть радиоприемник, потому что любую катушку там чуть-чуть в миллиметрах в проводах, ну, в смысле, в витках, и вы уже никуда не попадете. Так, сейчас. Ушел с диапазона. Ну, диапазон по себе такой есть. Тут оно гудит, шуршит, пока мы не... Ну вот вроде не шу... А, может музыка закончилась. Сейчас глянем. Что у нас тут показывает наш? Да нет, что-то идет. Зон идет, все идет. Что-то не вяжется. Да, это вот кропотливый труд, пока что-то не найдешь, которое тебе действительно надо, и все, это испытание. Это вот, ну вот, есть, да. Но он трошки на боковушке стоит. Но качество вроде бы неплохое.
Хотя вот я хожу по территории здесь, да, и качество будет, ну, в смысле, частота будет плавать. То есть, катушка хорошая. Давайте проверим еще одну. Отключаем катушку. Подключаем другую. Частота там, ну, возможно, немножко не совпадет. Вот она вроде как совпадает, да, сейчас тут с разъемом мне это. Вроде как совпадает, но не совпадает. Вот другого типа катушка. Идем к радиоприемнику, чуть-чуть подстраиваем его, саму волну ищем, да. Ну опять на боковушечке она стоит. Ну, в принципе, этим уже пользоваться можно. Ну, еще одну катушку. Тут ковидная у меня катушка стояла. Она много людей спасла в это время. Это намотано очень тонким проводом. Но у нее характеристики, можно сказать, особенные. Она больше к вирусам. Бактерии как бы ей похрену. Но насчет вирусов она да. Ее мотать, конечно, не очень-то дуже. Но можно. Так, и сейчас мы найдем ее в диапазоне. Так, где наши диапазоны? Ну вот он. Нет, вот он. Стоит. Вот можете даже частоту. Вот у кого нету там осциллографов, всех этих делов. Вот, покрутили, да, и все нашли. Вот, частота, все идет. Но опять же, я хожу, и поле меняется. Так что, поле очень большое. И то, что говорил Мишин, что если вы просто катушку даже рядом используете, и кто-то стоит там несколько человек, она уже на них тоже действует. Ладно, давай попробуем тороиды, как они работают. Вот сейчас я возьму тороидалку, да? Это просто интересно, этих опытов просто никто никогда не проводил. Вот. А мы своими друзьями, ну я же говорю, что я не один работаю. Вот тороид, да? Индикатор. Хотя поле в него и в центре вроде бы есть, и это, да, ну как бы. Сейчас мы ее подстроим там. Но излучение уже у него такое, ну чисто на тот, да, она уже так уже не берет он далеко. Сейчас мы саму катушечку покрутим, помучаем. Ну, тут ее положим. Я тут находил, вроде бы как лучше берет. Тут же... О! Поймали. Но излучение уже такое локтальное, оно слабое. Именно на том месте, где вы хотите что-то воспроизвести. В общем так. Еще есть вот такая катушка. Но... чтобы это все не испытывать, это будет то же самое все. Сейчас попробуем катушки, которые нельзя так мотать и нельзя так использовать. Сейчас. Вот сейчас берем вот такую катушку. Вот. Вроде бы как бы она и по технологии намотана, все горит, да. Излучение есть, только куда это излучение? Оно нам не попадает в эту систему, которую нам надо. Сейчас покрутим диапазон.
А вдруг что-то поймаем? Так, тут до конца. Ну там, я не знаю, не видно вам этот бегунок. Сейчас опять до конца. Ну все, нету. Нема никто. Он вообще не в диапазоне. Он где-то излучает. И хрен его знает даже. Может гармоника где-то какая. Не, нету. Хотя, вроде бы, как по Мишину, те же метры, те же это все, но катушка неправильно намотана. Но излучает. Куда она что излучает, мы не знаем. Если хотите, эти исследования я провел, да, я знаю, куда она излучает и что она делает. Но не для сегодня. Так, есть другие катушки. Сейчас еще одну проверим. Это мне детвора мотала, школьники мотали. Они, ну, тут, хотя может быть и правильно, вот они задействовали там этот клей, да. Все, витую пару они свили, там все. Да, она светится. Сейчас попробуем найти. А вдруг? Поймаем. Метраж почти везде одинаковый. Ну, то есть, я надеюсь, вы понимаете, что мы длину волны используем по метражу. Ну, тут что-то... Хотя на этом диапазоне там гудит везде все. Бегунок, надо было лампочкой поставить. Короче, не работает. Она тоже где-то в каком-то диапазоне, но работает. В каком именно? Вот она даже работает в мегагерцовом диапазоне. Хотя трудно сказать, по намотке, вот по самой намотке, да, по количеству, ну, самого провода. Кстати, длина провода тут имеет большое значение. Ладно, включим. Вот она тут у меня пронумерована. Ну, как бы, они вообще-то у меня все были, ну, я частоту везде ставил, кто на чем работает. Сейчас я ее включу, бо она, ну, сейчас разъемчик подсоединим. Как бы. Все, засветилось. Все функционирует. Сейчас найдем. И вот о чем говорится. Качество катушек проверяется опытным путем. Именно так. Здесь частота указана. Так, собственно, и по столу. Но опять же, мы будем ходить и немножко частота будет меняться. Ну вот идеальная катушка. Звон хороший, все идет. Да, еще есть вот такие вот штуки. Это накоротко замкнутые вещи. Значит, сейчас я покажу. Вот мы берем катушка, которая подходит по диапазону. И, допустим, ставим на нее и увеличим расстояние. Это, как Миша говорил, для пузатых, там, для этого, да, она будет гореть на большом расстоянии. Вот, лампочка горит, да? Ну, в смысле, светодиод. Если так взять, на этом расстоянии уже никто гореть не будет. Она просто резонирует с этой катушкой. Мы ее просто берем, замыкаем вот этим пробочкой. И все. И допустим, если ты на позвоночник, ну, под себя ложишь вот эту катушку, сверху ложишь эту. И это, знаешь, для больших
крупных людей, чтобы оно навсквозь проходило. Токи здесь очень маленькие. Не? Здесь это автономная часть, ну как, ее можно брать было в походы, во все, и заряжать там. Сейчас открою. Значит, здесь стоит зарядная, это стоит 12-вольтовый преобразователь. Это все можно купить. И стояла батарейка, ну, в смысле аккумулятор. Ну, он сдох. Сейчас от сети. От сети, значит, что? И иногда бывают такие, ну как, гудения, ну, ты прекрасно знаешь, что гудения будет всегда от источников питания. Лучше это все питать. Ну, а так это вот, о, телефон, ну, любой телефон, хоть смартфон, ты там записал эти все вещи, включил, и все, пошло дело. И еще, поле очень большое. Это даже вот, вы можете симфоническую музыку включать даже в коровниках. Включили, через там определенный 10-15 метров эти штуки ставишь, и у вас и надой, и все повысилось. А насчет сленга, ну я не знаю, я живу на Кубани, тут все так говорят. Так что зарубежные товарищи пусть не обижаются. Ладно, пробуйте, делайте, все работает.